меня зовут Ярослав Месяц, партия УДАР, Я Я депутат футбол. Футбол Совета местного. Мы поддерживаем, в том числе, в первую очередь, точнее, партию УДАР и все как бы, силы депутатские, и социальную политику президента. Мы на месте и делаем для этого очень много. Например, полгода назад мы ввели ожесточенную борьбу за сохранение в третьей школы э бассейна, тоже, который был построен государством. Но наш голова пытался передать его в частные руки для других целей. Мы подготовили с нашими юристами, с Юрием Денисенко, регламентной комиссией схему по возвращению, там, ну, двух по возвращению этого бассейна в наш город. И были в том числе предложения застройки, я готов был профинансировать восстановление этого садика, Спасибо. бассейна. И, создание возможностей для того, чтобы там наши дети проводились, для того, чего он создавался. Я хотел бы вас попросить, чтобы этот вопрос э, вы взяли. Э, ну, частично, частично. Готов принять бы участие в финансировании и в работе по э, восстановлению этого объекта. Хотел бы спросить у мэра, что сделано, чтобы вернуть этот садик в город. Программу можно. Да, я уже и просили бы вас взять под контроль этот вопрос, чтобы мы совместными силами и поддерживая инициативу президента реализовали это. К сожалению, на мой взгляд лично и наше египтанское группирование, ЛОВА, мы все другие интересы, которые противоречат интересам города и ну, Это ваша личная точка зрения или это общественная точка зрения? Ну это кол коллективная точка зрения, допустим, части депутатского корпуса. Ваши группы? Ваши Подождите, есть у меня предложение? Вы с вами, товарищи, вы как представитель Курата специальной политики и депутата, вникните в этот вопрос и дадите вам ответ. Я готов поставить еще где угодно и как угодно, лишь бы это реализовалось то, что говорите. Хорошо. Все, да. да. да, пожалуйста.